Моя проповедь сегодняшняя будет интересной такой, своей оригинальностью. Мы все знаем, что такое покаяние. Мы знаем, что такое Иисус Христос, что Он сделал для нас, если мы с вами покаялись и приняли Иисуса Христа Господом и Спасителем. Но слово Иисус, мы часто его произносим и говорим во имя Иисуса. Но есть, братья и сестры, невероятная сила чудес, которые кроются в этом имени Иисус. Еще раз скажу, есть невероятная сила чудес и знамений, которые кроются в этом имени Иисус. Еще раз, братья и сестры, мир не подозревает, и мы с вами не подозреваем, что есть какой-то динамит, какая-то сила, мощь, непостижимое, которое закладено в этом имени Иисус. Допустим, человек говорит во имя Иисуса, молится, произносит просто определенные слова и заканчивая этой молитвой во имя Иисуса, допустим, каяться в своих грехах, эти люди, которые первый раз. И с того момента, только потому что они обратились и говорили во имя Иисуса к Богу, их жизнь меняется настолько драматически, что наркоман теряет силу употреблять наркотики. Алкоголик теряет силу пить. Жизнь человека начинает меняться на 180 градусов. И мы с вами сидим, потому что мы призывали имя Иисуса. Почему так? Потому что написано: всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Now, имя Иисуса спасется. Чем оно отличается? Это, почему не каждый, кто призовет имя Будды, Хинду, Кришнаите, или какое-то еще имя, или Сандей, почему не каждое имя чудотворное, чудодейственное? Допустим, я слышал, я сам это пережил, я слышал массу свидетельств, что люди вот так шли машиной и шли прямо на аварию, или уже перед аварией, уже все, разбивается машина, и человек крикнет: во Иисус! Или просто Иисус! И машина глохнет, останавливается и избегается авария. Или, допустим, кто-то купается и уже тонет в море, уже все, уже и успевает кричать даже внутри себя: Иисус! И какая-то невидимая сила приходит и приносит человека из середины моря прямо на берегу. Или, допустим, такие истории, что во сне у тебя кошмарный сон, или дьявол тебя душит во сне, или какие-то кошмары. И ты только вспоминаешь и набираешь силу вспомнить или кричать имя Иисуса прямо во сне. Как эти бесы куда-то издеваются. Но сколько раз и сколько историй рассказать, когда мы говорим во имя Иисуса будьте исцелены. Я говорю, у кого-то там есть что-то, или рак, или болезнь. Во имя Иисуса будьте здоровы. И человек приходит свидетельствует, что-то случилось и так далее. Что там? Что в этом имени? Просто сказать во имя Иисуса, и это... И это не магия, это больше магии, друзья. Я знаю, вот, если вы читали книги Т.Л. Осборна и так далее, они, евангелисты приезжают в Индию, в Африку, где магии очень сильные, и говорят, и бросают вызов этим шаманам и снахарям и деятели магии, и говорят: если у вас правильный Бог,
Vej, prизовите имя вашего Бога. Они ставят в середине глухих или слепых и говорят: вы призовите имя Будды, призовите имя Хинду, призовите имя вашего Бога и молитесь за этих больных или за эту проблему. Если ваш Бог, Будда, гида и магия ваша действительно Бог, пускай что-то произойдет. И эти люди пытаются, что-то призывают, что-то колдуют, ничего не происходит. И тут евангелисты стоят и говорят: во имя Иисуса. И уши начинают открываться, глаза открываются, хромеют поднимают. Что в этом именем? Как это объяснить? Если это магия, почему другие маги теряют силу перед ним? Колдуны приходят, знахари и как это, которые, как это, witch and wizard, witch, как это, вегми люди. И ты говоришь, это же сильные люди, у них сила магическая сумасшедшая. И тут верующий человек стоит перед ними и говорит: он не тоже. Новообращенный говорит: во имя Иисуса Христа. Ты дух нечистый, одержимый, духом. Выйди с него. И эти маги, эти все, колдуны и вегми теряют силы и начинают каяться, служить Богу. Потому что человек сказал: во имя Иисуса выйди. Что в этом имени? Как это понять? Как это объяснить? Об этом я хочу проповедовать вам сегодня. И хочу говорить о том, что есть 12 вещей, которые вам следует знать о имени Иисуса. Сколько вещей? 12. 12 истин, которые вы должны знать об имени Иисуса. 12 истин, которые вам необходимо знать об имени Иисуса. Господь, благослови это слово. Также мы просим Тебя, благослови эту жертву, благодарение, жертву в строительство нашей церкви. Благослови всякого дающего сегодня. Мы собираем эту жертву во славу Твою. Помоги нам поднять это здание. И мы благодарим Тебя, что Ты это делаешь. Именем Иисуса, говори нам сегодня и дай нам знать и ходить в силе, которые закрыты в именем Иисуса. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Пока будет расходиться по рядам ящики, будем собирать пожертвования на строительство. Откройте, пожалуйста, вместе со мной Евангелие откуда наша? Сейчас, минутку. Давайте откроем Филиппийцам. Филиппийцам 2 глава. Филиппийцам 2 глава. Вы знаете, где Филиппийцам? Это после Галатам, после Ефесянам, потом идет Филиппийцам. Перед Колоссянам. Филиппийцам 2 глава, 9-11 стихи. Кто-то нашел? 9 по 11 стихи. Посему и Бог превознес его, то есть Иисуса, и дал. Обратите внимание. Бог превознес Иисуса, еще он сделал. Не слышу. Не слышу. Не слышу. Не слышу. И посему Бог превознес его и дал ему имя. Обратите внимание, пишите себе, почему имя Иисуса такое уникальное, чудодейственное, прежде всего заключается в том,
što eta imię bina dano Isusom. Eta dano je imię. Причем не важно не то, что даже оно дано, но важно кем оно дано. Это имя не простое имя. Это не придуманное имя. Это имя не от родителей. Это имя не от родственников. Это имя не от поклонников. Это имя исходит не от земли. Это имя не исходит прямо с неба. Это данное имя. И слушайте, друзья, это имя дается только тому, который превознесенный. Только превознесенному, только возвеличенному. Поэтому Богу надо было его сначала превозносить. Превознести выше всяких имен, людей, выше всяких бесов, выше всяких преисподней, выше нашествия властей. И когда он уже выше стоит, тогда он может отвечать и называться этим именем. И что это значит превознес? Допустим, превознес это значит стоит выше. Превознесенный значит он выше стоит. Это значит, если, допустим, я директор на заводе или на фирме, а вы секретарь, то выше. Директор выше. Если я начальник производства или начальник отдела, и вы работаете подо мной как рабочий, кто выше? Начальник. Превознесенный всегда выше остальной. И то, что Бог сделал здесь, Он превознес Иисуса сначала выше всех бесов, выше всех имен, выше всех человеков. И потому что Он стоит выше, поэтому все и все отвечают на Его зов. Все подчинены Ему. Подчиняются Ему, потому что Он стоит выше. Поэтому, когда вы начинаете говорить во имя Иисуса, но все бесы знают, что это человек, который называется этим именем, уже был превознесен выше них. Они знают, что он выше. Поэтому они должны подчиняться. Когда вы начинаете говорить о людях, и что человек больной, болезнь какая-то и так далее, болезнь даже слышит это имя и начинает распознавать это имя. Да. Это человек был превознесен. Поэтому начинает слушаться. Окей? Когда мы говорим во имя Иисуса, авария, именем Иисуса, бесы и сила природы. Даже сила стихии природы, катастрофы, катаклизмы, знают это имя, что оно было превознесено выше. И когда они слушают, они начинают быть подчинены. И слушаются. Это духовные вещи. Болезни имеют уши. Деревья, которые вы видите, имеют уши. Стихии имеют уши. Воздух имеет уши. Землетрясения имеют уши. И все знают, когда называется именем Иисуса. И они слушаются. Потому что они знают, что в истоке дней был этот человек превознесенный. Выше. И они знают, что им они сами и существуют и держатся. Потому что написано, что все видимое и невидимое были сотворены им. Что даже нашества и преисподние были сотворены им. Поэтому они его знают. И они знают, что они должны повиноваться. Теперь вопрос заключается в том, если это так, почему тогда иногда мы говорим во имя Иисуса, и что-то не слушается, болезнь не слушается, или что-то не происходит? Почему тогда я говорю имя Иисуса, теперь слушать внимательно? Но имя Иисуса действует не как магия, друзья, что ты только говоришь, оно уже действует. В том-то и секрет, что человек, который произносит имя Иисуса, прежде чем имя Иисуса будет действовать в его устах,
On sam prejściewo doži ni ukosloven, как это, ni безпрекословно подчиняться этому имени сам своей жизни. Он беспрекословно сам подчиняется. Это имя или личность Иисуса господствует в его жизни. Тем больше Иисус господствует в твоей жизни, тем больше оно становится властно и авторитетно, когда ты его говоришь. Потому что ты не играешь с этим именем, он твой Господь. Когда ты его говоришь, произносишь, она действует. Потому что прежде чем это им другие обстоятельства или болезни будут слушаться и подчиняться и этим именем в твоих устах, ты сам должен быть подвластным. Вы помните, когда этот сотник пришел к Иисусу? Он говорит: Иисус, я человек, который подвластен. Я сам подвластный. И я сам начальник. И когда, потому что я подвластный, когда я говорю своим подчиненным, идите делать что-то, они идут и бегают и делают, потому что я сам подвластный. И говорит, поэтому я знаю, что я подвластный, и я говорю как начальник, не слушался, и я ставлю себя под твоей власти, Иисус. Поэтому мне не надо, чтобы ты шел ко мне в дом. Скажи только слово. Ты, как человек власти, то слово, оно сдвинет эту смерть из жизни моей дочери. Иисусу не надо было ехать. Только говорил, что все, иди, твоя дочка будет сделана, потому что он подвластный, теперь власть будет действовать. То есть, это первое условие. Если вы хотите, чтобы имя Иисуса действовало через вас, сначала вам надо самим быть подвластным. Во-вторых, имя Иисуса, это не просто какое-то имя магическое. Это я помню в Беларуси, как однажды, меня пригласили в одну церковь проповедовать. После проповеди, я заметил, что сзади, за сценой, там шел шум постоянно. И после служения я говорю: а что у вас? Они говорят: ой, пастор и его все помощники говорили мне: о, пастор Сандей, мы не знаем, что происходит. Уже 2 дня. Вчера 16 часов молились. Сегодня уже 13 часов молились. Чтобы изгонять этого беса с этой девушки. Была там женщина одержимая. Которая женщина молодая, но она говорит голосом мужчины. Одержимая. Мы выгоняем этого беса. Мы не знаем, что Бог говорит: изгоняйте бесов. А ничего не получается. А этот босс говорит: я не виду и все. Вы не постились и не молились, говорит. Но без так говорит. Короче, и я говорю, они говорят: мы молимся. И они кричат: во имя Иисуса, во имя Иисуса, во имя Иисуса, выйди, во имя Иисуса, о, имя Иисуса, имя Иисуса, имя Иисуса, во имя Иисуса. Они кое-что знают, что Иисус сказал: во имя мое изгоняйте бесов. Изгоните бесов. И идут. И они это знают, они верующие. Они знают, что это работает, где-то видели что-то. Но они, зная это, на самом деле знают только полуистины. Почему 13 часов надо было, чтобы выгонять бесов? 16 часов, 2 дня ничего не получается. И все равно не получается. И я подошел туда и говорю: а где эта женщина? Вот лежит. Они замучили себя, замучили эту женщину. Это больше похоже на схватку, на драку, чем на духовное упражнение. Я говорю: слушайте, ребята, отойдите все в сторону. Я говорю: ты нечистый дух, во имя Иисуса я заклинаю тебя, я повелеваю, оставь эту женщину сейчас и больше не вернись. Во имя Иисуса Христа. Я говорю: ребята, соберитесь. И все нормально будет. Я говорю: как это все нормально будет? Еще не вышел. Я говорю: какая ваша проблема? Я уже повелел во имя Иисуса ему уйти и больше не вернулся. Без услышал это имя. Он знает, что я дал ему приказ. Я его не упросил.
Ja jemuni dal was možnost, jeste hoće, jeste ne hoće, jeste poluči za vidi. Ja сказал, вейди во имя Иисуса. Я дал приказ, он же слышит. Они говорят, а как нам знать, что он слышит? Он же женщина, здесь лежит. Я говорю, не перейди. То есть имя Иисуса, короче, через 2 минуты, эта женщина спрыгнула и начала вместе с нами танцевать. А что слышала? Как это слышала? Ты? Я говорю, видите, имя Иисуса не магия. Оно работает в устах тех, которые веруют, что она будет работать. Now, как вам это объяснить? Сам факт, что вы говорите во имя Иисуса, миллион раз, это не то, что производит чудо. Но насколько чудо происходит на основании уверенности, утвержденности, которые вы уверены, насколько вы уверены, утверждены и убеждены, что то, что он вам сказал, вы поверили. Что если он сказал, не, именем моим иди, и я говорю, во имя его, я знаю, от кого я иду, alright? Я абсолютно уверен. Если я уже, поэтому, когда они мне сказали, ну она же еще лежит, еще, ну, дорого это. Это конфузия, пастор. Это они смотрят на, он же еще дорого, она же еще дорого, если еще там бьется, значит еще не вышел. Нет. Поверили, они не поверили, они просто говорят, выйди. А я, какая разница, я просто говорю, именем Иисуса, выйди вон. И я поверил, все. И уже дал приказ, все. Но я же сказал, все. И я ни в чем даже не сомневался, что буду, я же уже приказал. Во имя Иисуса. Насколько ты веришь так? Зачастую мы говорим во имя Иисуса. И мы не уверены, то есть не сама действие акции, что мы говорим во имя Иисуса делай чудо. А насколько ты в этом Иисусе, он же видит, это же духовно, это все проверяется. Иногда мы верим в голове, но если ты не утвержден, ты не в сердце, нету веры. Бес это знаешь, что ты сам не веришь. Бог это знаешь, что ты сам не веришь. Это трата времени. Окей, давайте я вам кое-что покажу. Деяния апостолов, 3 глава. Деяния апостолов, 3 глава. Вы помните, когда они шли в этот храм, да? Возле ворота красивого. И они видели этого хромого. Я не буду читать свою историю, но вы помните, да? И они сказали, серебро и золото нет у нас, но то, что мы имеем, даем тебе. Во имя Иисуса Христа из Назарея, встань и ходи. Человек, который всю жизнь был хромой, выскочил, стал еще. И, конечно, все теоретики, все религиозные люди собрались в возмущении, сказали, как это произошло? Что вы обладаете какой-то магией? Они говорят, нет. И что они сказали? Какое объяснение они дали? Почему же это чудо произошло? Давайте посмотрим, что за объяснение, которое они дали. Они сказали очень интересное слово. Говорили за имя Иисуса и говорили за вера во имя Его. Это какой стих там? 16 стих? 6? Не это. 16 стих. Они сказали, и ради веры, они объясняли там, и ради 16 стих, и ради веры во имя Его, ради веры во имя Его. Значит, вера во что? Имя Его. Недостаточно просто говорить Иисус, во имя Иисуса, во имя Иисуса, имя Иисуса, Иисус. Но вера в это имя, вера, какой веры ты закладываешь в это имя. Поэтому, почему часто происходит, что когда мы в аварии попадаем, во имя Иисуса, у тебя уже нет выбора, это единственное твое. Ты так веришь, что ой-ой-ой-ой. Поэтому срабатывай, потому что Бог видит веру. Когда человек томится, он же томит,
sasa uchetakaya vera uchine kuda boje тогда Бог вера во имя Его делаешь. То есть не просто достаточно говорить во имя Иисуса, но вера во имя Его. Не просто мы говорим это как магические какие-то заклинания, во имя. Нет. Я что-то постановляю, я что-то утверждаю и говорю именно от имени Иисуса, как будто сам Иисус стоит. Я это говорю во имя Иисуса, я и вижу себя на месте самого Иисуса, что сам Иисус это говорит. И я это говорю, как бы сам Иисус это говорил, и тогда я получаю такой же результат, как бы сам Иисус получил. Кто-нибудь слушает меня или нет? Рождество Иисуса, вот чего они нам принесли. Шестнадцатый стих. И ради веры во имя Его, имя Его, Макасикерия Макасатая, имя Его укрепилось Его. Ну, слушайте, он там не говорится, что вера укрепилась Его. То есть буддийская вера есть, мусульманская вера есть, христианская вера. Не это укрепило. Что укрепило его? Что укрепило его? Не вера. Что укрепило его? Окей, будем считать еще раз. Как вы можете считать только один стих, у вас уже запутаны. 16 стих. Здесь написано такое. И ради веры во имя Его, на имя Его укрепило его. Что укрепило его? Имя Его. Окей, какая разница между моим именем и этим именем? Как имя может укрепить? Некоторые люди говорят, это у вас происходит чудеса. И врачи это, вы же знаете, было время, когда врачи начали исследовать деятельность нашей церкви. Они, между прочим, это по инициативе организации такой был Паритунок, что эта секта, она собирает наших детей. Как раз там оказался один честный человек в этом Паритунке. Как это не странно, это человек прямо сидит здесь в нас в зале сейчас. Он не хочет, чтобы я его публично представлял, но он был юристом или как-то в этом организации. И они собрали, чтобы выяснить, куда люди попадают. Это секта, и надо закрыть, надо уничтожить эту секту. И они такую компанию против нас. И послали его, он был заместителем этой организации, Паритунок. И его послали, чтобы здесь, по-моему, месяц или 2 месяца изучать нашу церковь. Где координирование, гипнотизация, зомбирование. И он с нами, даже на ночные молитвы, он все записывал. Кассеты, я говорю, запиши все. У нас нет тайн. Он говорит, можно? Можно. С кассетами, пожалуйста, у нас нет тайн. И он, когда он здесь побывал 2 недели или 2 месяца, он вернулся в эту Паритунок и говорит, вы воюете не с теми людьми. Эти люди, которые желают блага Украины, которые, наоборот, нужно поддерживать, они, наоборот, есть настоящие люди. Таких надо. Когда он это принес такой отчет им, подняли такую шумиху, что Sunday и тебе откупил, как это? Купил, что я деньги тебе отдал, и тебе купил, и ты это самое, это деньги ты получил, это ты тебе зомбировали тоже, это ты уже как это? Честный человек. Общество не готово для честных людей. И я там стоял на палатке вчера, на Крещатике, и мы раздавали приглашение на это. И он проходит и говорит, у вас завтра праздник. Я говорю, да, и мы не виделись с ним 6 лет, мы не виделись. Он говорит, я приду. Я говорю, давай я представлю вас на сцене. Он говорит, не надо меня представить. И он сидит здесь. Слушайте, когда у нас такие чудеса происходили, движения, кабинет министров Украины, может быть, вы не знаете, кто еще не был членом церкви тогда. Кабмин занимался нашим вопросом. Создали комиссию, чтобы откуда чудеса происходит. Что это Sunday какую-то черную магию принес.
Зомбирует людей, как Кашпировский говорит. Потому что они привычно были это все. Как это имя Иисуса? Как-то... Они думают, что это вообще, ну, какую-то сказку я рассказывал. Создали комитет в психиатрической больнице. Цели психиатрии. И исследовали нас. И когда люди падали или что-то говорили, они, наверное, голову исследовали. Комитет Минздрава Украины, чтобы разобраться, что же откуда эти чудеса. И все они дали отчет, что мы не видели, не заметили ни колдовство, ни черной магии, ни белой магии, даже практики баби мы не заметили. Единственное, что мы заметили, что они читают Библию, цитируют местописание и говорят, чтобы Иисус делал то, что Он обещал. Так и написали в этом медицинском. И что-то чудеса происходит, мы не можем объяснить, говорят. И нас оставили в покое. То есть... У меня есть это медицинский отчет, это заключение до сих пор. И психиатрическое заключение у меня есть. Но это началось не от нас, не с нами и на нас не закончится. Так и было возмущение в тех времена. Но объясните нам, как это вы просто говорите во имя Иисуса. Как имя. Ты Иосиф, ты Давид, ты Иисус. Что отделяет, что выделяет твое имя от него? Чего чудеса могут... Зачем? Как это чудеса происходит? Но мы с вами настолько обесценили это имя, что мы забываем, что оно чудотворное. Мы с вами настолько привыкли говорить имя Господнем сует, что мы теряем его чудодейственной энергии. Это не простое имя, друзья. Он говорит, вера, ради веры во имя его. Right? Имя его укрепилось его. Рожденный, парализованный с детства, ну, с рождения, никогда не ходил. Имя его. Все парализованное в твоей жизни. Я еще говорю вам пророчески. Во имя Иисуса, когда ты начинаешь говорить, молиться и просить во имя, с этого дня начнет укрепляться и оживотвориться во имя Иисуса. Это я пророчествую кому-то сегодня, кто-нибудь будет принимать или нет. Я говорю, все несостоящаяся ситуация, все безнадежная ситуация, написано имя его. Имя его укрепилось его. Имя его поднялось его. Имя его исцелилось его. Я говорю, всякая безнадежная ситуация в твоей жизни с этого дня, как откровение это именем Иисуса приходит к тебе, я говорю именем Иисуса, все начнет оживляться, все начнет подкрепляться, и все начнет приобретать жизненную энергию во имя Иисуса Христа. Почему? Потому что написано в Филиппийцам, откуда мы начали, 2 глава 9 стих. Ибо и посему превознес его Господь, превознес его Господь и дал ему имя. Это не просто то, что это просто имеет. Дана была ему это имя, друзья. Он сначала был превознесен. Слушайте, превознесенный. Если Бог, если Иисус превознесенный, только если Иисус не стоит в вещи, то есть проблемы. Тогда твоя проблема не решится. Но если
on na samom della privazione este on na nebe este da sivona sheden on sayit I sidit veshet for a problem to ye problemy neto wybora shem pawinowasa shem paslusza shem pośniasa I stać na месте во имя Иисуса. Почему? Потому что он превознесенный, чтобы всякое имя, которое именуется на небе и на земле, чтобы всякое обстоятельство, которое существует на земле и которое существует на небе и в преисподней, чтобы все ситуации, обстоятельства повинились и повиновались ему. Поэтому он дал нам это имя как залог. Поэтому он дал нам это имя, когда он сам ушел. Потому что он знает, что с этим именем нас не подведет. Он знает, что это имя нас не подведет. Он знает, что это имя справится с любым обстоятельством. Он знает, что это имя справится с нашей любой проблемой. Он знает, что это имя разрешит всякие нерешимые проблемы. Поэтому он дал нам это имя спокойствием и спокойно ушел. И говорит, научите употреблять это имя. И ваши все ситуации начнут восстанавливаться, укрепляться. Ибо ради веры во имя Его. Вера, когда сочетается с этим именем, не может, чтобы не было чуда. Когда вы будете молиться о себе, будьте уверены, что вы употребляете имя Иисуса железной верой. Раз. Когда вы будете молиться, проверьте себя в том, что вы сами починаете себя этим именем и делаете Его Иисусом, Господом над вами. Что Он ваша жизнь, Он ваша ценность, Он ваш приоритет, Он ваша любовь, Он ваше все во всем, Он ваша первая любовь, Он самый главный авторитет перед вами. Тогда Его имя становится авторитетом в ваши уста. И когда вы будете молиться, будьте уверены, что это имя вы говорите осознанно и с железной верой и убеждением. Если я скажу и попрошу это во имя Иисуса, значит решенный вопрос. Рождество не просто рассказывает нам сказки о каком-то младенце. Нет. Нам даны ключи от неба и от преисподней. Ремена были возложены на плечи наши, чтобы мы стали властимеющими, чтобы мы ходили, шагали по жизни как хозяева, а не как жертвы, чтобы обладая именем Его, чтобы спокойной душой и сердцем мы могли знать, что нет ничего невозможного нам. Вот почему Бог говорит, все возможно Богу, однако не только Богу. Также все будет возможно всякому верующему в Его имени. Однако, друзья, никогда имя Иисуса не будет делать что-то против воли Бога или против того, что Бог делает. Допустим, Иисус должен умереть 33 года. А потом кто-то говорит, Бог, ты же дал нам имя Твое, во имя Иисуса не будет. Иисус, Бог вам скажет, я уже определил ему срок жизни. Он будет 33 года умереть. Ничего не изменишь в этом. Допустим, мы иногда молимся по нашим человеческим понятиям. Мы думаем, как это так? Не может быть такое, если Бог уже так намечен. Написано, что Он каждому из нас уже определил дни, число дней наши, даже до того, как мы родились.
Если он сказал, что это человек будет жить только, а мы говорим, во имя Иисуса, потому что мы по человечески надо. Если человек это чисто играл свою роль, это не потому что имя Иисуса не работает в это время, или потому что вы не верили достаточно, это просто потому что вы не можете идти против намеченной уже Богом программы. Однако, друзья, когда мы делаем то, что я говорил, когда мы входим в веру, вера в имени Его, она укрепит всякую ситуацию. Вера в имени Его оживотворит всякую ситуацию, обстоятельства. Вера в имени Его, она принесет жизнь, крепость и надежду там, где ее не должно быть. 16 стих дальше. Вот это 16 стих. И ради веры во имя Его укрепилось Его, которого вы видите и знаете, и вера, которая от Него дарована, Ему исцеление сие перед всеми вами. Вера в имя Иисуса. Я вам сказал, что есть 12 вещей, которые делает имя Иисуса. Есть 12 тайн, которые вы должны знать. А все, что я говорил только что, да? Это я вам только объясняю, подготовлю к этим 12 вещам. Я думал, что я успею сегодня, но я вижу, что даже не стоит начинать. Не стоит начинать. Но завтра, следующее воскресенье, тогда я продолжу. Это слишком стратегическая истина. Если вы будете знать эти истины, вы поймете одно, друзья, что обладая именем Иисуса, вы уже лучше всех на свете. Вот почему я не могу понять, почему кто-то, кто спасен, может за что угодно в мире выйти замуж или жениться на неверующих. Вы люди разной категории вообще. Вы вообще. Потому что мы не знаем цену на себя. Если вы имеете имя Иисуса, Махаса Китендея. А я еще не нашел 12 вещей, которые вы должны знать об имени Иисуса. Сегодня пока introduction, как бы введение, но я должен закончить, чтобы не затянуть уже дальше. Давайте просто поблагодарим Бога за то, что у нас есть это имя. Да, дайте Богу славу.